В соответствии с санитарными требованиями для учащихся школ должно быть организовано горячее питание, завтраки и обеды. В Вишкаролинской школе номер 15 этот процесс происходит в очень урезанном варианте. Это единственная школа в нашем городе, где нет своей столовой. Проблема существует уже более 10 лет. Пути ее решения искала наш специальный корреспондент Ирина Ильдюкова. Новое здание школы номер 15 открылось 15 лет назад. И все это время школа функционирует без актового и спортивного зала и столовой, которые все время обещают достроить. Из-за отсутствия пищеблока под столовую приспособлен стандартный учебный кабинет. Каждое утро сюда из 17-й школы привозят два термоса с готовой едой. В нашей школе обучается 780 детей. Из них 378 учащихся составляют начальные классы. Значит, для этих детей организовано горячее питание, только завтрак. Одновременно в такой столовой могут завтракать 4 класса. Обслуживать процесс питания помогают двое дежурных, которые на это время освобождаются от уроков. Если начальная школа хотя бы завтракает, то для питания остальной половины учащихся среднего и старшего звена, а также учителей работает только буфет. В среднем в день у нас уходит ну, 40-50 рублей для того, чтобы мы покушали в нашем буфете. Во-первых, далеко не всякий родитель может ежедневно выдавать ребенку такую сумму на буфет. Несложно посчитать, в какую копеечку в месяц это обходится. А во-вторых, это не обед, а перекус, который, как известно, совсем не полезен для растущего детского организма. За моей стеной заброшенное, а можно сказать и забытое строительство. Именно здесь по проекту школы должен располагаться пищеблок. Все прошедшие 15 лет забор и вбитые сваи на стройплощадке являются здесь неизменным атрибутом. Против, казалось бы, новой современной школы родители порой голосуют ногами. Мой второй ребенок собирается через год сейчас пойти в школу. Я думаю, что скорее всего, что в эту школу я его не отдам только потому, что здесь нет столовой. Более 20 лет назад было начато школьное строительство. С 1988 -го года накоплена уже целая папка писем, обращений и отписок. Мы очень много уже обращались в различные инстанции. И ответ практически один и тот же. Отсутствие финансирования. Мы все-таки хотим и надеемся, что руководители нашего города и нашей республики как-то обратят внимание на наших детей и совместными усилиями как-то достроят все-таки детям школу мы обратились в городское управление образования. С нашей стороны подана заявка в отраслевое ведомство, то есть в Министерство образования, для того, чтобы данный вопрос был включен в инвестиционную программу на 2012 год. То есть вопрос на контроле. Перспектива решения проблемы была намечена на заседании у первого заместителя председателя правительства Мариэл Николая Куклина. Благодаря поддержке правительства республики Мариэл, лично президента, лично главы республики Лениновича Маркелова, в республиканской адресной программе предусмотрены средства республиканского бюджета, муниципальных бюджетов на строительство и реконструкцию более 20 объектов образования, но, конечно, в условиях паритетного софинансирования со стороны муниципалитетов. И буквально вчера на уровне правительства также рассматривался вопрос о возможности включения в республиканскую адресную инвестиционную программу объекта по завершению строительство столовой в средней школе номер 15 города Ишкаралы на условиях софинансирования с муниципальным бюджетом в размере 50 на 50 хочется быть уверенным что исполнению принятого решения в ближайшем будущем уже никто и ничто помешать не сможет ирина Олег Третьяков, вести мариэл Ишкарала